а вот Дети снимают все по-серьезному, а взрослые а а все по дитячему. А... Девочка он пять лет написал. Я за сеною... Тоже явно детская и девочки, потому что это не говорит. ну да. Такими руками у только письма трогают. Читаешь да. и плачешь, у меня там не ластинок. Вроде такі 10-й клас і 6-й, і 4-й, і читаєш такі речі, що просто даже в голови не до Понимаю. А дорослі грають війну по-дитячому. Дякую. Дякую. Дякую вам за те, що ви підтримуєте нас. А, так що приїдемо живі. Дай бог. Сподамати. <кх> Це мені особисто? Вийшло ще так. Вийшло ще так. Сиро дякую. Мабуть, найцінніше, що є на війні, отримувати ну, от такі подарунки і такі листи. Дякую. Вот украинец Микола, прислал две ленточки. Сейчас посмотрим, откуда он. Николай, 10 лет, Украина. Ну, он не указывает конкретно, откуда он. Другие спиритчизники. Кто нашел? Тут идет неприличное про бывшего президента. Вот, на самом деле, даже детей десятилетних высший бывший президент достал так, что они про него пишут неприлично и рисуют, ну, такие, да. Вот. Ну и, собственно, отношение к... Президенту Российской Федерации мы видим, что даже у десятилетних детей э, в Украине вот такое вот. Вот. А серьезно написал Десятилетний школьник Мукола. Дорогие вернутые живыми. Храни вас, Господь Бог. Спасибо, Мукола. Мы постараемся вернуться живыми. Слава Украине!